Добрый день. Сегодня 22 сентября 2025 года. Коттеджный поселок Сосновый ветер. С вами Алексей Мельник. Покажу текущую стадию строительства. Обязательно покажу один из домов, который сейчас строится. Поселок находится близ деревни Санниково. Это Новорижское шоссе. Порядка 38-40 километров от МКАД. Заезд через ЦКАД и, собственно, через Манихино, через поселок Троицкий. Как раз он там находится, старый поселок. Там сосновый бор. Место абсолютно замечательное. Мне лично крайне напоминает стародачные места. Очень приятно. По атмосфере тоже потрясающе. Здесь в поселке Сосновый ветер в общей сложности планируется 46 домовладений. Сейчас застраивается одна из улиц. Солнце садится прямо в камеру. Идут лучи. Это все поселок. Он дальше делает поворот вверх. Локация обжитая. У нас пока что строительный городок такой. А это первая улица. Она застраивается коттеджами Венера площадью 185 квадратных метров. Пока что улица формируется. Сейчас я обойду с тыльной стороны, покажу дома. С этой стороны тоже идут участки. И граничит с жилой зоной. Обжитой уже. Место очень тихое, очень спокойное. Такая уединенная локация. Это выходит как раз задняя часть домов, то есть выход из кухни-гостиной, террасы, балконы и спален. Как раз выход смотрит на участки. Здесь совершенно потрясающий естественный ландшафт. То есть уклон присутствует, он не сильный, но в то же время он есть. Сейчас пройдем по улице. На данной улице использован тип домов, у которого есть пристроенный навес для автомобиля. Здесь, по сути, два автомобиля при желании встанут. Пока что ведутся работы, как можете слышать. Дома подключены все необходимые коммуникации, то есть дома сдаются уже в готовом виде к эксплуатации. Такие вот строгие стильные фасады. Мне поселок, данная локация очень симпатична самому. Очень приятный поселок. И удобный сюда заезд. И опять же, повторюсь, дорога, ну, прям классная. Прям ощущение, как будто по стародачному поселку где ты едешь. Корабельные сосны. Старые дома стоят. Не широкие улицы, но здесь трафик невысокий, поэтому это совершенно спокойно преодолевается. Здесь как раз внешняя граница поселка. По этой стороне здесь жилая улица. Это улица Солнечная.
уже существующая, имеется в виду здесь деревня Садниково, граничит с ней. А это уже сосновый ветер. Давайте пройдем, посмотрим один из домов. Проект у них идентичен, поэтому можно на примере одного дома увидеть. Вот он участок как раз идет до одного дома, по ниспадающей в тыл. Также будут установлены заборы, как и во всех проектах данного застройщика. Металлоштакетник, также антрацитовый цвет, в цвет кровли. То есть все архитектурные коды соблюдены. Это крыльцо с такой буферной зоной этого проекта. Очень удобное, тоже с навесом. Здесь будут установлены светильники при входе уличные. Еще ведется отделка, не все установлено, тем не менее можно уже увидеть. Это у нас прихожая просторная. Освещения пока что нет, поэтому приношу извинения вот в таком вот виде. Техпомещение монтируется. Здесь же постирочная зона организована. И она же основная такая кладовое помещение дома. Далее через дверь. То есть у нас остается за спиной прихожая, она же тепловой тамбур. Здесь холл, санузел. На первом этаже устанавливается душевая кабина, раковина с тумбочкой с зеркалом и унитаз, соответственно. Вентиляция также устанавливается. Далее по левую руку через дверь мы попадаем в комнату первого этажа. Это жилая комната, которая может быть спальней, гостевой спальней, кабинетом, который трансформируется при необходимости в спальню. Небольшое помещение, но крайне функциональное. Здесь основной системой отопления является система радиаторов. Дополнительно для комфорта первый этаж он оснащен теплыми полами с жидким теплоносителем. То есть здесь стяжка бетонная 60 мм, встроены полы теплые. То есть первый этаж он снабжен. На втором этаже в санузле также теплый пол присутствует. Но для второго этажа не столь актуально за счет того, что у второго этажа перекрытия они теплые за счет естественной конвекции от первого этажа. Здесь будет установлен кухонный гарнитур со всей техникой. Ну, это стандартное исполнение. Потолки здесь натяжные с точечными светильниками. Это все в процессе монтажа. Просторное помещение, более 30 квадратных метров. Там можете видеть ТВ-зону, то есть гостиная зона, ТВ-зона подготавливается. И выход на террасу. Какой приятный вечер сегодня. Пожалуй, самый теплый день сентября. 26 градусов сегодня было днем. Сейчас чуть прохладнее, но от этого не менее приятно. Кажется, как будто бы лето еще продолжается. Здесь располагаются точно так же светильники. 4 штуки. Как раз выводы. Смотрите, такой вот вид ждет покупателя данного дома. Кстати, участок достаточно просторный. Я сейчас не вспомню сколько, но визуально здесь, не менее 12 соток, мне кажется, даже под 15 может быть. Чуть позже вся информация появится на странице поселка и в объявлениях. Мне кажется, со второго этажа откроется еще более интересный вид. Возвращаемся в холл. Поднимаемся на второй этаж. На втором этаже
располагается 3 спальни. 2 спальни с выходом на балкон. Здесь установлены радиаторы. Это выводы сделаны под розетки в прикроватное пространство. Изголовьем к этой стене стоит кровать. С противоположной стороны ТВ-зона. То есть помимо силовых розеток, здесь еще идет интернет-розетка. Кстати, по поводу исполнения силовых кабелей во всем доме использован не горючий провод ГОСТовский. Экономии здесь на важных вещах точно не было. Это спальня поменьше, с такой вот нишей. Санузел. Санузел второго этажа. Это, по сути, санузел такой ночной зоны, да, то есть можно разграничить данный проект дома, точнее данный дом на 2 зоны. Первый этаж – это зона дневного пребывания, там основное помещение, кухня-гостиная, там кабинет, гостевая спальня, там терраса. А на втором этаже располагается спальня, гардеробная и санузел. И здесь, конечно же, важно это наличие того, что здесь как душевая кабина располагается, так и будет установлена ванна. Ну, что логично, что это на втором этаже как раз в зоне ночного пребывания. Это гардеробная, как я сказал. Ну и вторая спальня с такими вот окнами в пол. Сейчас окна еще не протерли, они, конечно, грязноваты, но вид, ну, поверьте, потрясающий. Вид на березовую рощу, на долину. Давайте сейчас выйду. Вот такой вид открывается здесь. Рядом с деревней Санниково протекает река Истра. То есть она протекает вот такой вот стороной, там за деревней проходит. Здесь несколько пляжей, ну прям песчаных пляжей, где можно купаться. Также из местных достопримечательностей таких природных, вот в ту сторону по прямой находится лес Троицкий бор. Там сосновый такой бор прям настоящий, очень приятный. Это пешком, ну прям 7-8 минут. Также у нас по прямой находится пляж, один из крупных пляжей, это Коровий пляж. Не знаю, почему Коровий, не спрашивайте, но почему-то он на картах, и я погуглил, почему-то Коровий пляж. Но он не Коровий, может быть, когда-то действительно было дело, но сейчас это вполне себе человеческий пляж. Люди купаются, хороший песчаный заход. И вдоль русла реки там несколько пляжей тоже имеется вот за деревней Санниково, то есть Коровий пляж. Там, который не коровий, а человеческий, а остальные пляжи, они вот вдоль реки. Можно погуглить, вы увидите на картах их. Чуть позже я выложу ролик со съемкой с коптера. Возможно, мы запечатлим и реку, и пляжи, если получится до туда долететь. Здесь кровать встает изголовьем к этой стене. Вид. Лестница очень комфортная, очень удобная. И возвращаемся обратно на улицу.